Всем привет! Сейчас мы покажем вам фильм про камин, который мы строили для бабушки. Мы думали, что построим его быстро, но на постройку камина ушел целый месяц. Затупили очень много ножниц, ушло 2 ведра клея, 3 ведра краски. Про шпаклевку мы не говорим, потому что ее ушло тоже не меньше. Камин мы построили из коробок, которые утащили из магазина. Постройка началась с того, что мы сначала его разметили, а потом подумали, как это будет выглядеть в комнате, потому что размеры получились не маленькие. И начали строить. Строили. Бывало, даже строили до 5 утра. Клеили, и резали, и красили. И вот результат видно в нашей фильме. Поставили мы его в комнату и начали наряжать. Повесили туда всякие носки, поставили свечи какие-то, ангелы и тому подобные всякие игрушки, чтобы было красиво. Потом у нас возникла проблема, что надо как-то сделать, чтобы огонь был похож на настоящий. В итоге мы сначала туда положили гирлянду. Гирлянда, она не похожа на огонь, она похожа на какую-то ерунду. Поэтому мы нашли лампу. В преддверии Нового года лампа почему-то стала стоить в 5 раз дороже, чем она стоила обычно. Вот, дрова, которыми мы хотели закрыть лампу, пока еще не сделали. И не знаю, сделаем мы их или нет. Потому что мы очень устали строить камин для бабушки целый месяц. Без обеда и выходных. Есть место для подарков, куда положить их. Есть место, где поискать подарки. Вот сейчас видно хорошо, как камин рядом с елочкой в вечернее время, в ночное включен. Лампочка мигает, похожа на огонь. Здесь, конечно, она желтая, но в настоящей жизни она больше похожа на реальный огонь, потому что она такая красно-оранжевого цвета. Елка горит сама по себе, мы ее не трогаем, поэтому она сама по себе горит. Там будут подарки. Потом постелили вот такой половичок, чтобы поваляться у камина. Ну так как на полу холодно, там никто не валяется. После того, как мы камин установили, нарядили елочку, все везде понаряжали, мы устроили небольшую фотосессию. Начали делать фото, валяясь рядом с камином. Но так как мы делали фото в темноте, они особо у нас не получились. Ну, это все фигня. Если присмотреться, там нас видно. Где мы фотографировались? Фотографировались мы, почти всей семьей, одев на голову эти колпаки непонятные какие-то, изображая себя Деда Морозов, типа Новый год. Вот такой у нас камин получился. Вот такие у нас фото получились. И вот такой у нас будет скоро праздник. Всех с наступающим Новым годом! И с прошедшим Рождеством. До свидания, малыши!